Доброго дня чи вже доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас в гостях відомий експерт Віктор Леоненко. Добрий день. Привіт. Ну що, сьогодні будемо говорити про матч Україна-Франція у Парижі. Євгенію, які ваші думки? Що очікуєте від гри? які да думки? Тут все одно найголовніший матч буде 17 ноября. Що би не произошло? Как би бы ми не зіграли в ігри, сыграли, сыграли в ніч. Завтра. Так что будет самое главное 17-го. Ну, а про... вот, хотелось бы, конечно, чтоб, чтобы взяли какие-то очки. Но будет очень сложно. И если брать игру нашу, мы играем по тайму. Ну, как и Торпедо. Тоже тайм играет. Тайм играет. Ну, плюс опять будем надеяться на счастье. Другого я ничего не вижу и не предполагаю. В Збірної України знову череда травм, Довбик випав, Брашко, Зінченко. Це сильні втрати для нас напередодні Франції. Я думаю, що з трьох Довбик. Тому що у нас нападає сім'я очень проблематична, особенно зараз. Євгенові, я вибачаю, зв'язок пропадав. Що ви сказали на початку? Яка втрата? Ну, я думаю, що з трьох Довбик. Зінченко і Брашко... Не думаю, что там кто-то из нынешних игроков не может их заменить. Тем более там в основном сегодня придется, завтра точнее, придется забирать. День отбора будет завтра. А что вы так про Зинчика что... категоричный? Зинченко у сборной все-таки, ну, как на меня, непогано выглядел, когда в сборной играл. Ты же понимаешь, для тебя непогано, для некоторых, кто любит гадать, тоже непогано вообще. Любят еще игроков. Причем рекомендовать и настойчиво, кого бы взял ребров. Я к этим людям не отношусь, я отношусь к этому как к экдотам. Так что, Зинченко, ну, я, честно говоря, ни разу за все время вообще игр, что в арсенале, что в Ноттингеме или в сборной, я ни разу не видел, чтобы человек хоть раз сделал рывок. У нас... Так что для меня... Нет потери Зинченко и Брошко. Брошко не всегда попадает в состав э, в торпедо. Так что тут не, не думаю, что потеря. А вот насчет, насчет нападающего, да. Потому что Ванат э, вроде как и играет, но отстанки похитили. И Еремчук то травмирован, то играет, то не играет. Так что тут не думаю, что у Реброва будут какие-то проблемы, кого поставить. Тут два человека всего, Ванат или... Еремчук. Ну, до речи, вы не думаете, что Реброу... Думаю, что, что будет Ребро... Еремчук. Припуст... Что? Думаю, что, наверное, будет, скорее всего, Еремчук, хотя я бы поставил Ваната. Почему? Почему? Он всегда ставит Еремчука, а не Ванат. Я не помню, он, по-моему, одну, может, две игры вышел в основном составе. И всегда неудачно. Так что, наверное, Еремчука будет ставить. Хотя, я тебе говорю, для меня тренер всегда должен угадывать. Вот всегда. Любой тренер в команде сборной он должен угадывать. И вот будем смотреть, угадает он составом или нет. Потому что, могу повториться, никто не знает, ни тренер, ни игроки, ни судьи, ни соперники, как завтра и чем закончится матч. Никто не знает, поверь. А сидеть гадать, ну, это для меня... А як ви думаєте, в заявці збірної України от два нападника залишилось Ванат і Яремчук. Як ви думаєте, Рібро не допустив помилку, що не викликав, не дав шансу Будківському, там гайдучику з Полісся, який зараз лідирують гонці бомбардирів? Ну, зная, зная Реброва, Я думаю, що, скоріше, він зробив виводи, що у нас чемпіонат, а ми знаємо, що чемпіонат слабенький. знаем, что лучшие бомбардиры у нас нахрен не нужны в других клубах. Я имею в виду за границей. Так что тут, я же тебе говорю, настолько слабый чемпионат, что видимо из-за этого и Будковского и, и не пригласил. Скорее всего так. Хотя можно было взять, но ну, вопрос играл бы он или нет. Но... Кстати, может быть на вторую игру пригласил. С исландцами. Там, там большие, высокие нужды. Кто любит Кстати, Виталий, привет. А не, не выклик Лунина вас дивувал? Воленца с Ребро ребровыклика, Лунин с реало. поза заявкой? Ну, если брать старые интервью Серегины, то можно сделать простой вывод. Он уже говорил, что если человек не играет в своей команде, вообще не вызывается. Так что мы это реально видим. А Волонец, ну, может хочет Что-то Хотя я думаю, что он, скорее всего Тоже не будет играть, все равно будет Трубин стоять Так что тут Насчет вратарей у нас нет проблем Ну, таких страшных Потому что все, в принципе, есть Хорошие вратари, есть э, средние Да, ну, более-менее Нормальные Так что тут, я же тебе говорю, самое главное Угадать э, с составом э, Насчет вратарей Проблем у нас нет Багато також питань. А кого поставить? Кого поставить? Тут багато питань. Я имею також... маю в виду не вратарі, а в... з і м'яч. До речі, багато питань викликає виклик Гу... Гуцуляка. Він в Полісі втратив місце в основі. Там велетень грав замість нього більшу частину матчів. Що думаєте от з приводу цього? Ну я ж кажу, тут, скоріше його. Кто-то, наверное, недоволен чем-то. Главный тренер, а может быть, Роден. Тут же я же говорю, у каждого свои Ты к футболистам. Может, на данный момент не та форма, хотя меня, я же говорю, удивляет, что футболисты устают, когда пять замен. Понимаешь, ну, для меня это, тем более в этом чемпионате, ну, поверь, по сути, все играют по тайму. Когда они устают, если они от переездов устают, тогда, я думаю, надо искать другие клубы. Там, где не так часто ездят за границу или играют в Еврокубках. Это вы Буянского маете ты... на увазе? Нет. Что? Буянского маете на увазе? Ну, Буяльскому я уже посоветовал в одном интервью. Пусть меняет клуб, там, который не играет в Еврокубках, в Кубке страны, в сборной. Так что пусть туда прет. Я же говорю, ну, человек, я так понимаю, только что родился, и не скорее всего потому что ну любой человек знает и уже я не знаю лет 50 если не больше это я так прикинул на, на скидку 50 или может 60 да что в шахтере что в динамо люди всегда играют очень много игр но еще раз повторяю когда ты жалуешься у тебя 5 замен жалуйся на тренера пусть тогда меня играет и пусть меняет так что тут я тебе говорю, вот это называется выдумки. Самое главное, или отмазки, проще говоря. Понимаешь, выдумывают всякую хрень. Особенно, когда проигрывают. Надо же что-то придумывать. Или играют в ничью. Давайте закинчим здесь бирную. Ваш прогноз на матч Франции-Украина? Грав в Париже. Я же говорю, тут задача не приобретет как... очки, а самый главный матч будет 17 числа. Потому что если мы сегодня выиграем, завтра выиграем, все равно самая главная игра будет 17 -го. А хотелось бы, конечно, чтобы, ну, как для меня-то вообще, чтобы показали игру и выиграли не случайно. Мы пока выигрываем случайно, вот наша проблема. Ну, самая главная проблема, что мы рожаем моменты, потому что у нас их практически нет. Потому что стандарты – это не моменты. Это нервотрепка для тренеров и для защитников. А на самом деле там же со стандарта можно и в свои срезать, мы это видим в чемпионате. Так что здесь хотелось бы, чтобы чаще была игра вообще у игроков, а если она будет, то естественно и будет результат. Ну и самое главное, если так опережая события, 17-го самое страшное для нас это то, что исландцы забивают всем и в каждой игре. А мы вот это вот будет самое неприятное. Легко, не а то, что будет завтра, я же говорю, то, что будет завтра, это не так важно. Если мы выиграем, кстати, можно дальше посмотреть, то придется, там же люди с коронами приедут, понимаешь, в Польшу. Мы же в Польше играем. не Так что там будет вдвойне сложнее. То, что будет эйфория после сборной Франции, если мы победим. Ну, это так. Можно же помечтать. Хотя всякое в футболе бывает. А вот, можно и выиграть, но опять же, я же говорю, мы выигрываем только случайно. Ну а сейчас сборная Украины, на вашу думку, заслуживает выход на чемпионат света? Ну это посмотрим вот завтра и 17 числа. Если уверенно обыграет, конечно. Хотя с французами, я думаю, что ничья уже будет о чем-то говорить. Тем более французы такой уже вышли. Их устраивает что ничья, Что что у них следующая игра Азербайджан. Азербайджан очко. Давайте, Євгенове, закінчимо зі збірною. Хочу вас спитати про ваш рідний Динамо. Кияни програли ЛНЗ. У них взагалі одна перемога у восьми останніх матчах. Що відбувається? Ну, Во-первых, для мене вже не странно вопрос, що торпеда програла. или потеряли очки, давай так говорить, потому что, ну, я не знаю, как можно в этом чемпионате пять ничьих сделать. Ну, я уже про поражение вообще. Причем поражение, я же говорю, тут, когда ты проигрываешь в нашем чемпионате, тут надо уже тренеру задуматься. Я, конечно, не Соленко, который увольняет Шовковского, Тут решать я всегда говорю. Но когда ты проигрываешь ЛНЗ, ничего плохого, ни хорошего, ни плохого не хочу сказать про ЛНЗ, потому что я сразу же представляю эту команду в еврокубках. Вот я любую команду сразу же смотришь на игру и сразу же представляешь, что они будут делать в еврокубках, понимаешь? И когда ты ЛНЗ проигрываешь в чистую, не имея моментов, вспоминаем опять сборную, которая тоже рожает. Говорю, все интервью надо не дома давать где хоть свет включили. Тут еще кстати, будет возможность посмотреть или нет завтра матч. Потому что тут отключение очень серьезное, но это не самое главное. Закончить думку а, про Динамо. А то, что, что с Динамо происходит? То... Что сейчас с Динамо? Ну, реально. Это уровень, ничего не выдбывается. Просто я же тебе говорю, я говорил, что команда играет как, даже когда они выиграли чемпионат. Ну, тогда они спирали на то, что мы тут все проиграли в Еврокубках, да, потому что мы сделали акцент на чемпионат. Сейчас на что акцент делается? Ну, mm торбу. -hmm. Я, кстати, ты же помнишь, да, говорил, что как бы не получилось так, что мы забили все голы Зринские. Mm -hmm. Так и получилось. Ну и самое страшное для Шувковского ну и для, естественно, Игоря Михайловича, потому что футболисты, я же говорю, уровень наших футболистов даже и разбирать нельзя, потому что его нет. Ну, команда на четвертом месте, а еще же там одну игру сыграют неудачно, и они уже седьмые и восьмые. Как Рекун, мой друг, сказал, что, говорит, там могут и за Еврокубки бороться. Правда, Саленко тоже туда бетит, но я так с этим, хотя всякое может ну и вот это вот самое страшное, доскажу, скажу, то, что ты же понимаешь, что ты в чистую и проигрываешь дома ЛНЗ. Ну вот, ЛНЗ и факт Фахтарху... вот, вот уже можно, уже президенту можно задумываться. А то, что Игорь Михайлович говорит, что я доверяю, так он всем говорит, что уверяет, и тут же может и уволить. И будет, кстати, и, и прав, если захочет уволить, потому что, ну, ты же понимаешь, что тут дело даже не в победах и не в поражениях. А дело в том, что ты проигрываешь в чистую, можно проиграть, понятно, любая команда может проиграть, только не так, не имея ни одного момента. Ну, смотрите, про... Дегая... ЛНЗ и Забо... Шахтар разгромили 4-1. Что вы вообще думаете про ЛНЗ? Это может стать третьей силой в чемпионате? Вот они Шахтар разгромили 4-1, Динамо в чистую перемогли. Что вы думаете? Ну, оформили? я думаю, что про... Про... кроме премиальных, все, все остальное надо забывать. Потому что... Ты посмотри, Шахтер растерял, или давай так говорить, раздарил очки, ну еще в том чемпионате, и в этом тоже успел. То же самое и Динамо, просто дарит очки, так что выводов не надо делать. А надо стараться идти вперед, обыграли, ну и хорошо. Ты понимаешь, если ты после Шахтера или после Динамо теряешь очки, все естественно, ну как проще сказать. Ну, мое, наверное, любимое слово, значит, все победы были случайными. Хотя «Динамо» они обыграли в чистую. Но надо, ты же понимаешь, класс игроков и команды, да, или там уже будем говорить про клуб, а уже сейчас можно смело так предполагать, что это клуб, потому что реально ЛНЗ уже на контратаках. Вот. Тут уже, понимаешь, когда ты не теряешь очки, где ты не должен терять, то уже, естественно, появляется и класс. А самое страшное для ЛНЗ, это то, что сейчас все будут готовиться под ЛНЗ и биться. У нас же футболисты, оказывается, не знают, что против лидеров все бьются. Это, оказывается, для них новость. Они обижаются на то, что там все запираются в штрафной. Понимаешь, и сидишь, вот и реально, анекдоты даже не надо слушать. Вот футболистов послушал, они обижаются. Что футболисты шахтера, что футболисты торпеда, все давай, давай давайте, нет, я, я все, вас все так. С такой игрой с такой грою Динамо, но ну, с такими результатами, с такой, с такой грою, на каком месте Динамо опинится вот в подсумку в УПЛ? Вот в этом сезоне. Ну, я тут, ну, я-то думаю, что все равно будет бороться за первые, вторые и третьи места. Хотя для меня, что, что, сейчас первое, что второе, что третье одинаково, все равно надо месяц будет играть в квалификации. Вот. А то, что Динамо там займет, ну, не хотелось бы, конечно, чтобы они были какие-то третьи, четвертые. Второе для «Динамо» это уже, э, по сути, ты, если брать Шовковского, ты уже не выполнил контракт. Уже уволь... Давай так говорить, уже увольнение. А про продажи футболистов можно вообще забыть. Я уже об этом давно говорил. Так что тут я говорю, только людей удивляют, которые все еще во что-то верят, как и в нашу сборную. У нас почему-то все считают сборную сильной. Мы никто не выигрываем. Так еще и самая главная проблема, что мы играем по и выигрываем случайно. А у нас почему-то считают, что она очень сильная. Где она сильная? Давай ты играешь. Даже я говорю, не... даже если завтра мы обыграем почти чемпионов мира, да? <laughs> Давай так говори. <laughs> вот. Все равно самое главное это будет с исландцами. Євгенію, спитаю вас трошки про наших легионеров, да, які не нещодавно перейшли в європейські клуби, Ванати Судаков. Як вони вам, Ванату Жероні, Судаков у Бенфіці? Що про них скажете? Ну, пока, я говорю, Судаков почему-то получают плохие оба. Я думаю, что Ванату намного сложнее будет, если не будет Цыганкова. Вот в чем дело. А то, что происходит с Мумринью, вообще непонятно. Я уже говорил, что он подписывает контракт, потом его увольняет, и он э, берет откупные за, за контракт. Ну, так, так так и есть. Еще и за гостиницу, видишь, там на почти на миллион э, оставил долгов. Ну, видимо, денег нет в Мауринии. Ну, а про... Так что тут такие Мауринья сам говорит, что э, 100% уверенности нету, что Судаков будет играть в составе. Хоть он и забивает, я же говорю, тут э, смотришь, вот, оценки плохие получают игроки. И получают потому, что даже если ты забиваешь, если ты выпадаешь, как вот Довбик, вот он вроде забивает, да, и немало, а все равно недовольны. Так что здесь у нас проблема так. Ну, говорить про зборну. Давайте, Евгений, якщо ви згадали Довбика, що думаєте про Довбику? Да? Про Довбика, він зараз при Гасперіні втратив місце в складі в основному складі Роми. Ну, мало з'являється в основному складі. Йому треба міняти клуб, задумуватися про це? Чи треба доводити? Це вже в нему вопрос. Тут, от я ж тебе тут можна поміняти клуб і все можна поміняти страну. Тут вопрос, його команда или ні. Якщо брати він, Хабі Алонсо, пожалуйста. Я тобі говорив. что это не его команда, Реал. Вот уже и недовольны им. Понимаешь? То что можно быть реально хорошим или футболистом, или тренером, но команда тебе... Понимаешь, Байер это одно, где ты все побеждаешь и вся. А Реал это уже совсем другая, потому что там проигрывать нельзя. Если и проигрывать, то только случайно. Королевский клуб, ну и все такое. Так что здесь Дорбик пусть там решает, но смотри, опять же, если смотреть на игру сборной, игру в сборной с ты яркие матчи видел? Я нет. И опять же, опять же, неопределенность. просто можно задать вопрос тому же долбику. А ты будешь в составе или не будешь? Ты играешь в составе, потом тебя меняют. Понимаешь? Плюс ты травмы. Так что, ну, в принципе, все. Дякую вам, Евгений, за интересную розмову. Будем Давай, всем дивити... привет, завтра будем смотреть, если будет свет. Давай, пока. До <свят> побачення.